Главное заехать. Обалденно. Почти уехал. Ладно, вы. 3000 дал. Блять, здесь дорога. Ну, хоть выехал. Ладно, едь ты уж. Так едь. Уже есть водитель. На подходе даже не работает. Ладно, пускай Дима садится. Думаешь, она у меня заведется? Почему он не заводится? Не знаю. Ну, подсос может выйти, не? О, пошла. Газку газу дай. Полностью. Так ты не полностью давай, нихуя себе. Качками-то. Качки она там дошла. А если отпускать, оно... Выруби подсос. Ладно, можешь ехать, пока не заглохнет. Почему опять бухают? Что за люди? Ты знаешь, что делать. Я не хочу их знать. Слезь с моих ушей, перестань мне их ебать. Это совпадение? Лично я не думаю. Но чья-то тёлка говорит мне якобы... Бля, дерево нахуй. Это Жига выдержит. На асфальт уроню его зубы. Захожу в клуб, забираю двух. Это не моя подруга. Меня знают все, я никого не знаю. Я как будто бы во сне, нихуя не выкупаю. Захожу в клуб, забираю двух. Это не моя подруга. Меня знают все, я никого не знаю. Я как будто бы во сне, на пятую я поехали. не выкупаю. Кто-то станет известным и проебет там свой разум. Я выебал индустрию, но подцепил не заразу. Ты можешь проебать нервы и даже можешь покончить с собой. Кто-то садится на первый, кто-то подружит с гидрой. Я так люблю тишину, вряд ли меня где-то встретишь. Деньги мы пустим на ветер, а? Ведь это мой дерево. Ой, ямки, блядь, всё, пизда. Я не люблю вечеринки, ведь там везде слышу лезть. Странно то, что твоя тёлка ходит ночью на работу, льет в себя водку, носит короткие шорты. У нее хороший рот, но ты не дождешься заботы. Ты знаешь только два трека, зачем тебе мое фото? Хожу в клуб, но я хочу домой. Я не хочу их видеть, я хочу... Поехали уже куда-нибудь другое место, блядь. Ты заебался, ты понял Я уже? никого не знаю, мне надоел успех, моя узнаваемость. Захожу в клуб, но я хочу домой. Я не хочу их видеть, я хочу быть с тобой. Меня Не знают глохни, все, блядь! я не